Ребята, с добрым утречком. Вчера заехал в Индиану, остановился на тракстапе. Нужно поменять масло в траке, фильтра смазать, все. Ничего не было. А сейчас проснулся. Шарах-барах, турарах, блин. Все вот так вот засыпало. Здравствуй, что-то Новый год. Ха, вот так вот. Посмотрим, что будет опять дальше. Так, заехал внутрь. Снег сыпется он с меня. Буду менять. Маслица, смазывать все. Ребятки, зима здесь продолжается. Блин, я сейчас смотрю, движение уже очень медленное. О, смотри, не может подняться на горку. Блин, уже скользит. Блин, я представляю сейчас, что на дорогах происходит. Look, he's slippery. Он скользит, не мог подняться на горку. Обалдеть, обалдеть. Ага. Смотрите, трак едет, а у него задние колеса на трейлере не крутятся. I know, I'm reading it out to you. It's 219 844 Буксует на месте. Трак, оп, закрутились колеса задние. Okay, all right. I'll let them know. Капец, он тут трак... окей. Тот трак не может выехать. Буксует. Так смазывается пятое колесо, так называемое. I'm making video. Таким мармеладом. Постепенно вот так вот и поехал. И смазывать. Моя очередь настала подниматься вроде бы на небольшую горку, но, блин, все буксуют. Вон напротив трак тоже. Горка не такая крутая. Просто здесь жижа такая, снизу лед. Кажется, как будто ничего нету. А на самом деле очень скользко. Траки вообще с трудом поднимаются. Даже на такую горку. Как ветер дует. В салоне слышно, да, тоже через все щели ветер проходит. Сейчас будет заехать опять на сервис, потому что где меняли на предыдущем сервисе, плохо фильтры закрутили, у меня дизель оттуда течет. Сейчас с правой стороны там такой же компании будет сервис. Надо будет заехать.
ехать и чтобы они подтянули. О, блин, как холодно! Смотрите! Смотри, реальный шторм! Шторм, они здесь говорят! О, блин! Нифига себе! Добрый вечер, кому доброе утро. Всем привет, в общем, ой, так, это фольга, да, видно. Чё же я фольгу-то снимаю? А в фольге еда. Значит, быстро расскажу историю. Я сейчас под Сакраменто нахожусь, разгружался в городе Норт Хайленд называется. Вот, там разгрузка была, значит, в афганском магазине. И, ну, я там опять помог, в общем, разгружать, потому что нереально, 4 палета, они бы там, блин, целый день разгружали бы вручную, ничего у них не было, ни паледжаков, ничего. В общем, я помог, чтобы быстрее они разгрузили, чтобы дальше поехать. В общем, сейчас остановился на ночевку уже. Ну и вот, парень там, который работал, он говорит, я тебе на ужин сэндвич дам. Ну, я думаю, сэндвич, ну, значит, сэндвич. Там ломтики хлеба, там майонезик, колбаска, там что-нибудь, сырочек, и еще там зелень какая-нибудь. Вот, но слишком долго что-то рассказ не затягивается. Я разверну, значит. О, пахнет вкусно. Там они что-то на гриле там жарят, у них магазин, кафе, там все вместе. Вот, значит, по форме я уже сразу понял, что это никакой не обычный такой сэндвич, который сэндвич, а, ну вот, это далеко не сэндвич. Я сначала подумал, что типа, как это, там у нас в Ташкенте лаваш, мясо нарезное делают. Я думал, такой что ли? Ну, это в принципе, наверное, я думаю, что-то похожее такое. Остыло, правда, сейчас я подогрею потом. О, ну да, практически такого же плана. Ой, вкусно пахнет как. Вот нарезное мясо там, лучок и овощи. О, шикарно. Как раз сейчас покушаю и бай-бай. Ну, в общем, вот такие дела. Не удержался, решил снять. Значит, дегустирую. Очень вкусная вещь. Здесь еще, оказывается, вон маринованные огурчики тоже нарезанные. Мясо такое очень-очень мягкое. Тоже чувствуется замаринованное, нежное, поэтому практически даже можно не жевать. Ну, как бы кому-то нравится, чтобы пожевать, но мясо ощущается. Мясо само ощущается. Просто оно очень нежное. Потом здесь какой-то соус еще присутствует, такой на молочной основе. Но это не майонез. Видимо, что-то они свое, может, какой-то свой соус, может быть, подлили. Но лично для меня, как для корейца, мне чуть-чуть вот остринки, честно говоря, не хватает. Со специями все супер. Все ароматно, все, ну, все то, что нужно. Но чуть-чуть вот остриночки бы еще. Так что, ладно, все, кушаю дальше. Думал, что здоровый кусок. Начал кушать, и я так чувствую, что его, оказывается, съем. Не такой он уж-то и здоровый, но и вкусный тоже, к тому же. Вот так вот. Ням-нямка. На тракстапе остановился. Такие шлемы увидел. Крутые. Прям захотелось заснять это все. Вот такие вот римские, да? Классно. О, нифига себе, даже забрало. Даже поднимается, забрало. Хочу какой-нибудь померить, что ли. Ну-ка, вот этот. Блядь, тяжелый. Ой, слишком тяжелый. Маслянистые такие, микроскопические, детские. Цены тоже нехилые. Какой-нибудь померить бы.
этот померю. Капец. Надо держать, а то он здоровенный такой. Ой. Короче, эти шлемы для настоящих богатырей, рыцарей сделаны, не для маленьких корейцев. Все, надо ехать. Мою крутую прическу испортил шлемчик. Ладно. Ну, опять все. Так, дождик такой нехилый здесь идет в Калифорнии. Направляюсь в сторону Лос-Анджелеса на разгрузку. 210-й Интерстейт. Авария вот такая. Не слабая, да? Пикап. Потом это, кажется, хайбрид. Или он похож на хайбрид стал после столкновения. С левой стороны. Что за машина, вообще непонятно уже. Что за модель такая. Да. Нормально.